все, мы закончили. Выезжаем потихоньку. То есть сошлифовалось, все примерно израсходовали в половину красной чашки. Ну, вот такая штука. Лапчу уборка, да, не будет? Да. Сняли примерно 15-20 там было. Ну, в основном пятнашка четко. Половина красной чашки и, ну, грубо говоря, и шланги немножко ушатались, а так все получилось. Ну, прибрались, здесь будет плитка. Ген, на память. Ну, все, самаридин, последний чай. Все, мы поехали дальше.